В Ухте завершился двухдневный международный экотуристический форум «Ёж». Он стал третьим по счету. Первые два, напомним, проходили в столице Коми. Смена места проведения не случайна. На этот раз девизом события стало полное погружение. А Северная Жемчужина для этого оказалась самой подходящей. Ведь именно здесь, буквально в 20 минутах езды от города, масса уникальных природных объектов. Любовь Лапина продолжит. Третий экофорум собрал больше 150 участников, причем это специалисты не только из республики и России, много и зарубежных гостей. Италия и Финляндия – будущие возможные международные партнеры. Интерес этих стран к заповедным местам Коми велик. Пока же сотрудничество носит отдаленную перспективу, стороны делятся своими наработками, опытом и первыми впечатлениями от увиденного в Таежной республике. Я начинаю понимать потенциал, который здесь есть. Природа, великолепные территории – это те возможности, которые можно развивать в будущем. Это действительно может привлечь международный туризм, и люди увидят, какие прекрасные вещи вас окружают. Когда я задумалась об этническом культурном туризме, то понимаю, что это очень перспективное направление. У нас есть саамская культура в Лапландии, у вас культура Коми. Я думаю, здесь много возможностей для развития. Фольклорному и этническому компоненту на форуме особо много внимания. Этому направлению выделили отдельную площадку. В дополнение выставка продажи национальных коми-сувениров и сама Ухта с музеями и сидьюскими скалами. Ухта – город уникальный абсолютно, где буквально в 20 минутах езды от города мы можем попасть в прекрасное совершенно место, очень красивые скалы, пещеры, горы, реки, тайга нетронутая. Именно из-за этого, именно уникальность нашего города, географическое расположение, окружающая его среда природы и позволила нам провести здесь. Сегодня Россия занимает 5-е место в мире по количеству мест, которые представляют туристическую ценность. В этот список входят и территории Коми. Это Печора-Илочский заповедник, национальный парк Юга-2. Отрадно, что руководство республики активно продвигает и поддерживает проведение форума. Продвижение экологического и природного туризма представляет огромный интерес для республики. Это и средства увеличения занятости, и развитие дорожной инфраструктуры, и возрождение традиционных народных промыслов, и как следствие рост инвестиционной привлекательности региона и повышение уровня жизни населения. Впрочем, как отмечает в своем докладе Владимир Поневежский, пока в республике инфраструктура, к сожалению, не развита. Власти Коми не отрицают. Над разработкой маршрутов еще трудиться и трудиться. Впрочем, за последние годы в этом направлении сделано уже немало. А недавно в Коми начата работа над развитием арктического туризма. Мы создали кластер развития арктического туризма, поскольку Воркута, вы знаете, это одна из арктических зон Российской Федерации, одна из территорий Арктики. Основой кластера служат, опять же, 9 особо охраняемых природных территорий регионального значения, которые давно уже известны туристам и жителям Воркуты, и тем, кто любит Воркуту и Заполярье всей душой. Это и водопады Хальмирью, и Янганапе, и реликтовые еловые леса, и заказник Воркутинский и так далее. Сейчас в Воркуте реализуются два ключевых инвестиционных проекта по строительству туристических баз, так называемых гостевых домов. Кроме того, Заполярье стало родиной межрегионального фестиваля по сноукайтингу. Это позволило привлечь в Воркуту представителей 24 стран. Последнее шоу собрало 3000 зрителей. Но пока это все доступно ограниченному числу туристов. Как справедливо замечает член Общественной палаты России Игорь Шпектор, людей отпугивает ценник на туристические поездки по России. Председатель правительства Коми Владимир Токмаков отмечает, в этом направлении работа в республике также ведется. Говоря о путешествиях внутри республики Коми, хочу напомнить, что сегодня мы восстановили авиасообщение с районными центрами республики Коми, и билеты на самолеты, которые сегодня у нас соединяют Сыктывкар с этими населенными пунктами, они дешевле своей себестоимости. То есть сегодня рейсы в Усть-Цилиму, Выжму, они датируются из бюджета республиканского, и глава республики Коми в свое время принял такое решение, что стоить они должны не дороже, чем билет в купейном вагоне. То есть сегодня мы поддерживаем ценовую доступность на внутреннем авиасообщении. Как отмечает Владимир Токмаков, пока республика по части развития туризма в начале пути. Сейчас необходимо сформировать платформу, на основе которой в дальнейшем и будет развиваться это новое направление в экономике региона. Перспективы для этого есть, а потому развитие туризма для Коми в ближайшие годы – приоритет. Любовь Лапина, телеканал Юрган, Ухта.